Снял правую стойку с правой стороны автомобиля. Вот. Что-то мне указывает здесь на многие неисправности. Сейчас стяну пружину, немножко ее ослабил. Что вот уже не нравится, конечно. То, что вот это все болтается вот так. Гайка откручивалась вместе с внутренней гайкой вот с той. И вообще штука вот так легко вращается. Походу там, наверное, и люфт. И стойка, наверное, мне кажется, это уже неисправная. Ну сейчас скинем пружину, посмотрим, как там стоят дела. Так, ну что, разобрал я эти штуки. В общем, что у нас здесь? Естественно, это опорный подшипник стойки болтается, имеет люфт большой. Все сржавело. Вот он. Там уже, не знаю, песок, ржавчина, звук такой издается. Так, затем вот эта опора у нас, в которую у нас пружина упирается. Вот здесь видно заметные такие надрывчики. И здесь то же самое. Лучше всего их видно, допустим, вставив какой-то рычаг, поводив. То есть можно вот так вот увидеть, какие у нас здесь трещины. Вот. Вот. Вот она расходится. Вот. Гуляет здесь, болтается. Вот, вот здесь видно. Трещины, в общем. И здесь то же самое. Вот она расходится. То есть все у нас опора это под замену. И подшипник. Ну, естественно, пыльник, это вся мелочевка тоже уже куда едет. Под замену. Так, стойка. Стойки вот две одинаковых у нас стояли. Здесь по номерам, по всем делам, правая и левая. Указано все. Хотя, в принципе, у них без разницы, правая и левая. Я так думаю. В общем, такая вот колпачок отсюда слетевший. Его даже нет нигде. Сильно ржавая. Вот. Но стойка неисправная. Все сразу понятно. Очень интересно, почему не длина разная. Странно. Вот это длиннее насколько. Непонятно. Вот. Возможно, какая-то другая ставилась, хотя по номерам все четко стоит. Ну, в этой стойке что мы имеем? Что шток у нас все, он болтается весь. Криво ходит даже, когда крутишь. Здесь люфт. Небольшой, но есть. Вот он, люфт, подтертости конкретные. Эта стойка все, она вышла, вот она даже вон длиннее держится. Здесь она у нас вытягивается по чуть-чуть, под нагрузкой. А здесь просто болтанка. Стойка на замену. Ну а какая-то не меняется парами, две надо новых стойки ставить. Пружины не знаю, посмотрим. Вроде бы только краска слетевшая, может чуть подустали, хотя высота была нормальная между колесом и аркой. Так что, если бюджет будет позволять, то может пружины тоже поменяем. Так что вот, подписывайтесь на канал, всем удачи в ремонте, задавайте вопросы, комментируйте.